Доброе утро, дорогие друзья. Это «Деловое утро», и мы продолжаем. Снова в эфире Рустам Максутов, Даниил Даутов. Доброе утро. И наш сегодняшний гость, разрешите представить, Антон Кущ, директор официальной дистрибуции BYD в Казахстане. Антон, доброе утро. Да, доброе утро, коллеги, доброе утро всем. Спасибо, что пригласили на вашу студию. Вот я к вам принес небольшие подарки, кружки. Уже заметили? Спасибо, Да, классно. это такие фирменные кружки, на которых написан слоган компании BYD «Build Your Dreams». Ну, спасибо, будем пользоваться, собственно, да, термокружки, отличный подарок, презент. Ну, теперь надо кружкам автомобиль докупить, я так понимаю, чтобы было еще проще. Вот как раз об этом мы и поговорим в ближайший час. Да, ну что ж, Антон, мы знаем, что BYD — это глобальный бренд со своей сильной историей, и в СМИ сообщали неоднократно, что с 2022 года это бренд номер один в мире по производству автомобилей на новых источниках энергии, и, соответственно, у этой компании есть представительство по всему миру. Мне вот интересно, вы работаете напрямую с головной компанией BYD в Китае или все-таки с представительством, например, по СНГ? На самом деле мы работаем напрямую с Китаем. Кстати, на прошлой неделе мы вернулись с Китая, с города Шэньчжэнь, где проходила большая глобальная дилерская конференция, в которой приняло участие порядка 400 представителей из разных стран, с Европы, из Центральной Азии. Шэньчжэнь — это тот город, в котором сконцентрирован и центральный офис головной компании, и большое количество заводов, где производятся автомобили BYD. В этом же городе есть большое количество различных лабораторий и центров исследований. Кстати, мы, будучи в этом городе, посетили музей BYD. Это то здание, в котором, собственно, и началась история BYD в 1994 году. На этом заводе была первая производственная линия перезаряжаемых батарей, которые, как вы знаете, изготавливались в основном для мобильных телефонов, таких брендов, как Nokia или Motorola. Вот. Мы в этом городе провели замечательных 5 дней, погрузились в атмосферу культуры и философии этой компании. Ну и еще раз скажу, что BYD — это на самом деле уникальный бренд, который объединяет в себе и технологии по производству тяговых силовых батарей. Ну и сейчас это уже безоговорочный лидер по производству автомобилей на новых источниках энергии. Ну и судя по стратегии развития BYD, всерьез и надолго обосновались уже не только на рынке Китая, на сопредельных странах, и уже захватываете потихоньку экспансию на мир производите. Да, это безусловно так. Вы знаете, может быть, кто-то уже знал и слышал, что миссия основателя BYD, господина Ван Чуаньфу, она очень амбициозна, очень понятна. Это снизить на 1 градус температуру планеты Земля. Чтобы это реализовать, сама компания BYD использует ресурсы очень огромного масштаба. Ну, к примеру, в 2023 году компания BYD с оборотом в 85 миллиардов долларов и с чистой прибылью 4,2 миллиарда долларов потратила на инвестиции технологий 5,5 миллиардов долларов. Ого. Это огромные сумасшедшие деньги, да, безусловно. Еще один немаловажный факт, то, что уже сейчас в компании BYD работает 1 миллион человек. Из них 110 тысяч – это инженерный состав. Для понимания сравнения, компания Toyota, гигант, да, в этой компании работает сейчас 50 тысяч инженеров, а у компании Tesla всего 30 тысяч. Есть еще одна немаловажная такая составляющая вот той стратегии, которую преследует BYD, это то, что в ноябре прошлого года, в 2024 году, когда компания праздновала свое 30-летие, господин Ван создал фонд из 3 миллиардов юаней, для того, чтобы организовать учебные места для будущих студентов и инженеров, которые будут работать в будущем в этой компании, ну и, соответственно, продвигать в дальнейшем развитие технологий и удерживать лидерские позиции. Слушайте, здорово. Слушайте, ну те цифры, которые вы озвучили, действительно поражают. Инвестиции в инновации — это вообще в целом мировой тренд последних лет, и эффект, как мы видим, положительно влияет на бизнес самой компании BYD. Да, совершенно так. Сам бизнес очень интенсивно развивается вместе с технологиями. Почему технологии? Потому что они, я думаю, они движут рынком. Компания BYD — это не только производитель автомобилей именно BYD. Есть еще и саббренды, такие как Denza, Yangwang и Fenchengbao. Очень популярная, кстати, машина Leopard 5, если вы видели, может быть, на дорогах города. Последний Leopard 8, который они уже катаются по Они городу. уже катаются, и более того, они уже к нам приезжают на сервис. Да. Серьезно? Да, Обалдеть. это так. Вот. Отлично. Слушайте, ну вот
сейчас вы говорите про такие цифры, с более 100 тысяч инженеров, 1 миллион сотрудников, миллиарды долларов на разработки направляются, да, на экологическую составляющую всего мира направляются. С 90-х годов, да, компания начала производить? В 1994 году компания была основана, и тогда только началось производство батареек. Тогда батареи. Грубо говоря, батареек. Да. Вот этот прорыв, он за счет чего произошел? Я думаю, за счет того, что президент компании, в принципе, наблюдая за трендами на рынке, понял, что будущее в автомобильной индустрии за автомобилями на новых источниках энергии. Поэтому, наблюдая за тем, как развивается, может быть, компания Tesla, он принял для себя решение, что может легко использовать свои технологии, которые сейчас, собственно, интегрированы в бизнес-процессы компании BYD, и использовать их и спроецировать на производство автомобилей, что, собственно, легко удалось. Ну, к слову говоря, сейчас компания BYD производит не только автомобили, но и продолжает производить батареи тяговые. И ряд таких крупных гигантов, как Toyota, Mercedes, Ford, используют батареи этого бренда, производителя. Более того, многие китайские производители сейчас используют батареи компании BYD. Ну и производство, конечно, помогает вам и сами на передовой разработок быть, да, вот именно этих батарей, и, соответственно, и цену делать довольно-таки привлекательную для потребителей. Совершенно верно, именно так. Благодаря технологиям, инновациям и собственному производству, да? Безусловно, компания BYD является конкурентом не только в мире инноваций, но и занимает очень хорошую ценовую позицию. Антон, как мы знаем, бренд представлен хорошо в Узбекистане. Как идет развитие BYD у наших соседей? Развитие у наших соседей идет сейчас очень успешно и хорошо. Компания Astana Motors Company, которая является непосредственной частью группы компании Astana Motors в целом, работает в Узбекистане с 2023 года. На сегодняшний день реализовали уже более 20 тысяч автомобилей и занимают долю 60% от всех продаваемых автомобилей BYD в Узбекистане. При этом у нашей компании Astana Motors в Узбекистане сейчас на сегодняшний день 10 дилерских центров, 5 из которых в Ташкенте и 5 в регионах. К слову сказать, 16 января на глобальной конференции BYD, которая проходила в Шэньчжэне, наши коллеги удостоились наивысшей награды и получили приз за лучшее дилерство среди стран Центральной Азии и Европы. Мы, несомненно, очень горды, и они для нас являются действительно примером, бенчмарком того, к чему нужно стремиться. Ну и я считаю, что благодаря успешной работе Astana Motors в Узбекистане наша компания здесь заслужила доверие BYD и право быть дистрибьютором. Супер. Ну, надеюсь, что награда не заставит себя долго ждать, да? Мы в это верим, и наша команда заряжена на успех, и мы готовы к отличным результатам. Ну, в этой работе только успех. Да. Спасибо. А в Казахстане, ну то есть флагманский автосалон, он уже представлен, многие СМИ об этом писали. Здесь уже первые покупатели есть в Казахстане? Да, мы уже привезли в конце прошлого года первую партию, пробную партию, для того, чтобы проверить механизмы, логистические цепочки и, в принципе, как выглядит у нас процедура доставки автомобилей из Китая сюда, в Казахстан. Первый покупатель уже есть. Мы открыли свой флагманский дилерский центр 7 января, буквально совершенно недавно. Технический запуск был. Был технический запуск, да, совершенно верно. А сейчас мы ведем работу по нормализации поставок автомобилей, но хотел бы заострить внимание и вот показать вам небольшой буклетик, да, о нашем дилерском центре. Это первый флагманский дилерский центр BYD в Казахстане. Спроектирован он по уникальной идее. Идея была воплощена совместно с большим архитектурным международным бюро Chapman Taylor и с локальным алматинским бюро архитектурным Байзере. Вот. Вместе с ними мы абсолютно отошли от стандартов и так называемо традиционных брендбуков и построили совершенно новый свой уникальный дилерский центр. К слову говоря, фасад этого здания, который вы сейчас вот видите на этой картинке, используется в качестве примера образца для других будущих дилерских центров BYD по всему миру. И для нас большая гордость. Будет. Это бенчмарк, безусловно, да. Это бенчмарк. Как о музее прям. Это признанный факт. Посмотри. Он похож на музей, потому что архитектурное бюро проектировало и музей в том числе. Внутри интерьер исполнен очень эргономично, несмотря на то, что сам дилерский центр компактный. Шоурум
клиентская зона, сервисная зона, ну и, соответственно, бэк-офис, все в очень таком эргономичном исполнении сделано для наших клиентов. Поэтому будет время, приходите, пожалуйста, посмотрите. Я вам сделаю индивидуальную экскурсию. О, спасибо большое. Не, ну, на самом деле ты не только сейчас уже за автомобилем приходишь, да, а за эмоциями какими-то, да. Ну да. Поэтому автосалон вот к этому и призван. Классно. Ну, вообще, одна из самых популярных и обсуждаемых тем в Казахстане, да, это китайская экспансия. По статистике, вот, кстати, Казахстанского автомобильного союза, доля китайских автомобилей на рынке в нашей стране, в Казахстане, уже составляет 39%. И потребителю сейчас вот трудно сориентироваться среди десятков там китайских брендов, что выбрать. Почему стоит остановить свой выбор именно на BYD? Да, как я сказал ранее, это все-таки BYD, говоря о бренде BYD, это инновация, это технология, это стоимость. Позвольте, я чуть глубже расскажу немножко про технологии автомобилей, чем они отличаются, почему стоит выбирать этот бренд. Ну, во-первых, это большая гордость BYD, сами технологии батарей. Да, батареи Blade, которые были анонсированы на рынке в 2020 году. Как вы знаете, есть большие риски и угрозы по поводу эксплуатации батареи, опасения, что они взрываются, воспламеняются. Вот в этой связи компания BYD разработала иную совершенно технологию, литий-железофосфатной батареи Blade. В отличие от литионных батарей, которые, например, используются Tesla, батареи Blade никоим образом не подвергаются каким-либо изменениям температурным, не воспламеняются, ничего с ним не происходит. Есть даже очень простой пример, он транслируется в интернете, можно посмотреть. Когда проколом гвоздя осуществляется, скажем так, прокалывается модуль литий-ионной батареи и модуль литий-железофосфатной батареи Blade. Стандартная батарея максимально быстро, моментально воспламеняется высокой температурой, да, а вот батарея Blade, с ней ничего не происходит. Это первый аспект безопасности. То есть механически, если вдруг с поддона что-нибудь камень заденет, именно так. Ничего не беспокоиться об этом не стоит. Здорово. Второй момент, второй нюанс, это то, что батареи Blade по своей архитектуре и конструкции на 50% меньше стандартных батарей. То есть это экономия пространства и удобство расположения при конструировании самого автомобиля. Третий момент – это то, что батареи Blade имеют большой запас ресурса и минимальный уровень деградации. Деградация – это, то есть, когда батарея теряет свою емкость от большого количества перезарядок. Ну, циклы заряда, разряда. Да. В этой связи исследования лаборатории BYD показывают, что батареи Blade имеют ресурс с запасом хода более 1 200 000 километров. Ух ты. Да. Ну и сами истории, да, из Китая, которые приходят, что BYD, они там машины-миллионники, которые спокойно миллион проезжают, и через 200-300 тысяч километров у них там даже в салоне кожа не портится. Вот эти вот истории, они, конечно, воодушевляют. Это правда, это правда. Да. Слушайте, но, наверное, вот мы когда анонсировали, кстати, в эфире о том, что вы к нам придете, расскажете много чего интересного про BYD, все люди спрашивали, главный вопрос — это, естественно, цена. Какая она здесь будет, сколько будут стоить эти автомобили? Вопрос цены. Да, мы абсолютно понимаем сейчас ситуацию на рынке. Мы видим большое количество автомобилей на улицах города, в том числе в таксомоторных компаниях. И мы знаем, что автомобили, которые ввозятся напрямую из Китая, дешевле на 10-15%. Вы знаете, но я хочу обратить большое внимание на один факт. Машины, которые будут официально ввозиться на территорию Республики Казахстан, совершенно другие. Почему? Потому что эти машины производятся из другого металла. Этот металл проходит совершенно другую обработку. В соответствии с климатом, да? В соответствии с климатом, да, совершенно верно. Второй факт – это то, что автомобили имеют совершенно иные настройки и блоков управления. К нам приезжали неоднократно инженеры из компании BYD для того, чтобы тестировать автомобили в реальных условиях. Они переезжали с Астаны в Алмату и обратно, ездили по городу и за городом, чтобы понимать, как ведет себя машина на наших дорогах, это первое. Второе, изучали, в принципе, качество топлива и в соответствии с этим делали настройку топливных систем. Поэтому это тоже немаловажное отличие от тех автомобилей, которые импортируются с других стран. То есть они уже адаптированы. Совершенно верно. Еще один факт – это то, что автомобили BYD, которые будут официально поставляться, будут иметь интерфейс на казахском и русском языке, что очень удобно. И еще один момент, знают это те, кто уже владеет автомобилями BYD, в этих автомобилях будет классическое стандартное радио.
с широким диапазоном. Мы будем слушать вас каждое утро. Это хорошие новости и для нас в том числе. Но вот учитывая все вот эти вот позитивные моменты, ваши прогнозы по продажам BYD в Казахстане? Прогнозы наши на самом деле позитивные. Мы видим уже сейчас предвидим хорошие результаты продаж. Не менее чем 2500 автомобилей в этом году, несмотря на то, что у нас ограниченная модельная линейка. Мы видим, что у нас есть большой потенциал по увеличению модельного ряда, и уже сейчас ведем переговоры со штаб-квартирой Китая о том, что нам нужно сфокусироваться все-таки на гибридных автомобилях. И в скором времени, думаю, что интегрируем сюда, вернее, не интегрируем, а введем, ряд моделей, скорее всего, во второй половине этого года. Поэтому приглашаем и не только гостей посетить наши дилерские центры, но и обращаем наше внимание нашим будущим партнерам, которые, может быть, хотят поучаствовать с нами в развитии BYD и открывать дилерские центры по всему Казахстану. К слову говоря, о дилерской сети я бы хотел обратить внимание на то, что помимо Алматы мы уже сейчас готовимся к открытию 2 шоурумов в Астане. Один из них это будет флагманский дилерский центр на улице Туран, между дилерскими центрами Mercedes и Черри. Тот, кто живет в Астане, знает эту локацию хорошо. И будет шоурум на 2-м этаже в нашем большом центре Майкар Астана. И наверняка вы все знаете. Да, конечно. Главный вопрос, какие модели сейчас будут доступны к продаже, что может потребитель, соответственно, приобрести, посмотреть, доступен ли тест-драйв, такие вот вещи. По модельному ряду уже сейчас можно прийти в наши шоурумы, действующие здесь, на Розыбакиева, и, кстати, Майкар Кульжинки. Мы буквально неделю назад запустили шоурум наш второй в Алмате. Можно прийти, ознакомиться с 3 моделями. Первая из них это Song Plus EV, это полностью электрический автомобиль, который будет представлен в 2 комплектациях, в зависимости от емкости батареи, запаса хода в 520 км и в 600 км. Вторая модель это Song Plus DMI. Это, я думаю, что наиболее популярная в перспективе машина, гибридная, которая будет также представлена в 2 версиях. Отличаться они будут, опять же, запасом дальности хода 110 км и 150 км. И похвастаюсь еще одной машиной, это BYD Han. Это флагманский, большой, полноразмерный седан с большим количеством всяческих опций. Полноприводный, кстати. Ну и те, кто любит, наверное, может быть, динамику, я сообщу, что разгон до 100 у этого автомобиля за 3,9 секунд. Уже вижу номера в Казахстане, 3 семерки Хан. Кстати, да. Самый популярный, да. Уже видел номера 001 BYD. Это тоже подходит. Круто. Слушайте, самый еще тоже волнующий вопрос. Если электрические автомобили уже здесь будут официально, соответственно, продаваться от BYD, вопрос инфраструктуры, подготовленности вот этих всех вещей, то есть где можно будет заряжать эти автомобили, какие есть опции для того, чтобы, скажем так, эти автомобили там заряжать дома там, и так далее. Ну, то есть такие вопросы. Начну с конца вашего вопроса. Заряжать можно будет в домашних условиях, потому как каждый автомобиль, который будет поставляться в официальной дистрибьюции, будет оснащен набором электрозарядной станции домашней бытовой и, к слову сказать, будет еще оснащен специальным силовым шнуром для опции Vehicle to Load. Это шнур, при помощи которого может отдавать автомобиль электроэнергию, например, где-то с кем-то поделиться, не знаю, там, подключить какую-нибудь караоке-систему или кофемашину. Кстати, мы когда анонсировали нашу точку продаж в Мега на Розыбакиева, мы там от 2 автомобилей сделали интересную такую фишку, подключали от одного автомобиля диджейскую установку, а от другого автомобиля подключали кофемашину. Нормально. Немножко ушел в сторону. По поводу инфраструктуры. Да, на самом деле, если говорить об Алмате в частности, то инфраструктура уже очень большая. У нас в составе групп компаний есть такая компания, как MyCharge, которая интенсивно развивается и повсеместно начинает уже размещать большие зарядные станции. К слову сказать, на нашем участке, где расположен дилерский центр, уже есть 4 зарядных порта, и в скором времени добавится еще 1. Поэтому, зная, что еще с 2023 года, если не ошибусь, государство предпринимает ряд решений о содействии по развитию инфраструктуры зарядных станций, уверен, что буквально в ближайшие годы эта ситуация намного улучшится. Поэтому не вижу никаких, на самом деле, опасений того, что электроавтомобиль оставится без зарядных станций.
Антон, еще такой вопрос касательно сертификации автомобилей официальных BYD, так называемый ОТТС, да, для того, чтобы его получить, там несколько процедур необходимо пройти. Что, соответственно, делает для этого BYD, как всю эту сертификацию проходит? Да, на самом деле вы правы. Сертификация автомобилей для Казахстана — это очень достаточно сложный процесс. Это целый ряд процедур. Прежде всего мы должны получить сертификаты с лабораторий с Европы, потому как мы в рамках Евразеса используем сертификацию, которая применима для стран в Европе. Помимо всего прочего, мы должны каждый автомобиль привезти сюда, в Казахстан, и сделать ряд локальных испытаний. Это 7 испытаний, которые проводятся здесь нашими сертификационными органами. В этой связи хочу отметить, что это фактор того, что автомобили на самом деле подтверждают свою безусловную безопасность, потому как прежде чем начать импортирование этих сюда машин, они должны пройти полный цикл и ряд всех испытаний и исследований в части безопасности. Ну, я еще, кстати, задавал до этого вам вопрос касательно цен, но вы так и не озвучили, сколько они в итоге будут стоить, потому что вопрос достаточно актуальный для казахстанцев. Может быть, коридор какой-то обозначить, не конкретную цену. Да, действительно, много говорил о моделях и не упомянул о ценах. Цены у нас уже известны, они анонсированы на наших сайтах. На сегодняшний день начало стоимости автомобиля BYD от 15 миллионов 700. Завершают свой коридор цен автомобиль Хан. Цена будет 22,5 миллиона. Отмечу, что, как я сказал ранее, после ввода на рынок автомобиля Юань Ап коридор цен расширится. То есть автомобиль этот будет значительно дешевле, чем базовая цена на Song Plus EV. Здорово. А гарантия на автомобиле какая? Гарантия, она очень большая, расширенная, диверсифицированная, если в общем с вами сказать. А если в частности, то стандартная гарантия на автомобиле BYD — это 6 лет, либо 150 тысяч километров пробега. И я отмечу еще немаловажный факт, говоря о том, что здесь есть технологии Blade и большое внимание качеству батареи уделяется. На эти батареи для спокойствия нашего потребителя гарантия будет еще больше — 8 лет. О, да, нормально. Ну и многих интересует, BYD славится своими рекордами по дальности хода и так далее, особенно гибридные модели. Вот что касается дальности хода, какие результаты мы можем видеть здесь, в Казахстане, учитывая, что машины, как вы сказали, адаптированы из металла, под климатические наши условия, под наш бензин и так далее, они все адаптированы. Сколько автомобилей смогут проехать? Да, для Казахстана и для казахстанских потребителей, на самом деле, я думаю, что это один из немаловажных вопросов. Казахстан — это очень большая страна, и у нас родственники проживают в Астане или в Шымкенте, поэтому нужно быть уверенным в том, что наши автомобили, которые мы будем эксплуатировать, спокойно преодолеют большие расстояния. Технологии у BYD DMI, гибридных автомобилей, таковы, что мы с уверенностью можем сказать, что на одном заряде батареи и на полном баке можно доехать с Алматы до Астаны, что мы, собственно, в ближайшее время и сделаем вместе с нашим блогером Тимуром Мустафаевым. Ну и в целом я еще раз подчеркну, что модель Song Plus DMI, которую мы видим как самую популярную в Казахстане, будет исполнена в 2 комплектациях, я не проговорил, 110 и 150 километров. Это запас хода только на чистой электроэнергии. А в целом, с учетом того, что автомобиль имеет еще и двигатель внутреннего сгорания, запас хода, как я уже обозначил, будет достигать до 1200 километров. Здорово. Скажите, пожалуйста, вот у автомобилей BYD как гибрид работает, соответственно? Он, двигатель, который установлен там, он подзаряжает батарею или все-таки отвечает за то, чтобы автомобиль двигался еще? Технологии BYD гибридные сделаны таким образом, что двигатель может вращать колеса, и одновременно может подзаряжать батарею. Это значительно имеет отличие от других автомобилей, которые имеют функцию R и EV, ну, то есть это где используется технология последовательного гибрида. На мой взгляд, технология параллельного гибрида, она более надежная и, ну, скажем так, дополнительную мощность. Удобная, да, совершенно верно, потому что в параллели может давать мощность и от электробатареи, и от самого двигателя. Ну, мне кажется, что для Казахстана это на самом деле гибриды актуальная вещь. Мы как раз с Даниилом Тимуровичем уже неоднократно спорили по этому поводу, что гибриды действительно у нас будут пользоваться большой популярностью. Расстояния в Казахстане большие между городами, чтобы там ездить. Вот мне кажется, гибриды — это самое ноу-хау, что как раз-таки нужно будет.
Да, и абсолютно солидарен. Мы делать будем акцент именно на популяризацию гибридных автомобилей для Казахстана, что более удобно, что более надежно, что более привычно для нашего казахстанского потребителя. Ну и еще вопрос, который слушатели наши до эфира тоже задавали, зная, что вы к нам придете. Будут ли в автосалонах BYD продаваться модели Denza, Fangchengбао, да, вот те известные Leopard 5, Leopard 8, Denza Z9, которая наделала столько шуму в автопроме? Насколько эта перспектива реальна? Давайте чуть шире отвечу вообще о перспективах развития модельной линейки. Ближайшее, что у нас появится в автосалонах, помимо тех озвученных ранее моделей, это кроссовер компактный Yuan-Up и кроссовер побольше, соплатформник, наверное, по размерам, как BYD Han, это C-Line 07. Очень популярный автомобиль, очень красивый, интересный. Я думаю, в особенности молодежь он привлечет внимание. Yuan-Up это будет полностью электрическая версия, популярна очень в Узбекистане, и мы видим за этим автомобилем большой успех, потому что цена будет очень привлекательная. Не готов сейчас, правда, озвучить, но в скором времени я думаю, что анонс будет с нашей стороны. По перспективам таких интересных брендов, как Fangchengбао, Denza и Yangwang, безусловно, мы уже ведем работу с нашими коллегами, с BYD, и на первом этапе видим из линейки этих брендов такие модели, как N9, это Denza, Z9 тоже мне очень нравится, на самом деле, это такой а-ля Panamera, да, автомобиль мы, кстати, тестировали. Это, простите за сленг, пушка. Мы пробовали, тестировали вживую этот автомобиль в Китае вот, на конференции. Она ездит по диагонали, она разгоняется с сумасшедшей динамикой. Это тоже полноприводная машина. Если бы за тест-драйв нужно было бы заплатить, я бы заплатил. Это на самом деле сейчас та машина, которую я хочу владеть, да. Вот, ну, вернемся. N9, на самом деле, это приоритетный автомобиль, который будет сюда интегрирован на рынок. N9 это автомобиль, ну, я, наверное, сравню его с Лисян. Да, вот из этого сегмента хотят наши партнеры, наблюдая за спросом на эти автомобили, интегрировать на рынок. Fangchengбао, да, безусловно, причем Леопарды и 5, и 8. Это очень интересные, популярные автомобили здесь, в Казахстане. Мы видим их достаточное количество уже сейчас. К нам эти автомобили приезжают на сервис, поэтому мы не то чтобы мы хотим, мы просим эти автомобили как можно скорее, чтобы появились здесь на рынке. Здорово. Вопрос сервиса. Мы знаем, что здесь есть неофициальные автомобили BYD. Вопрос обслуживания, соответственно. Могут ли они спокойно там приезжать? Как вот обслуживание будет проходить? Вопрос запчастей, соответственно, тоже волнуется. Какие там... Не будет ли бесперебойных этих самых поставок там, и очередей там, и так далее? Да проблем вообще нет, потому что мы уже сейчас обслуживаем эти автомобили. Более 150 машин к нам заехало на сервис. Большим преимуществом у нас является то, что специально сертифицированное лицензионное оборудование позволяет нам своевременно обновлять эти автомобили. Все-таки не будем забывать, что BYD это, наверное, как и другие бренды современные, это как гаджет. Соответственно, они требуют постоянных проверок и обновлений. Поэтому эти услуги мы уже оказываем сейчас. По поводу запасных частей мы будем наращивать ширину склада в зависимости от поступаемого спроса. Уже сейчас мы, кстати, заказали первую партию автомобилей, запасных частей, не только для тех моделей, которые будем официально поставлять, но и для тех моделей, которые уже сейчас есть на дорогах Казахстана. Ну, здорово. То есть, получается, никто не останется обделенным? Нет, и мы, я думаю, что не имеем на это права, потому что мы должны поддерживать репутацию бренда BYD и обслуживать все автомобили, которые есть в Казахстане. Здорово. Слушайте, ну теперь вопрос, понятно, с ценами, собственно, определились. Я думаю, что люди будут приятно удивлены. Еще там кредитные программы, линии, это все тоже будет доступно уже через ваши сервисы внутренние, да, Astana Motors? Да, конечно. Стандартные условия, которые представляет наша компания, это трейд-ин в обязательном порядке, да, чтобы было удобно совершить сделку и, может быть, даже пересесть с автомобиля другого бренда на BYD. Это первое. А второе, это уже разработанные нами специальные программы кредитования, в том числе и операционный лизинг. Все это будет доступно в наших автоцентрах. Ну и то, что многих интересует, у нас часто делаются льготные там, программы кредитования и так далее, но они формируются под производителей здесь, в Казахстане. Если, возможно, далеко в перспективу заглядывать, возможно, в ближайшую перспективу, локализация производства обсуждается ли, возможно ли, если в перспективе?
Я думаю, что перспективы всегда есть. Мы будем наблюдать за спросом на автомобили, и уже сейчас, безусловно, думаем о том, что локализация производства имеет место быть. Если у нас объемы продаж и спрос будут позволять локализовать это производство, мы, безусловно, обратимся к нашим партнерам. Антон, ну, немножечко о компании мы узнали. Теперь хотелось бы о вас более подробно узнать. Откуда вы, чем занимаетесь, чем занимались до, соответственно, BYD? Да, как вы представили ранее меня, я возглавляю дистрибьюцию BYD в Казахстане. К слову, это компания, которая входит в состав казахской моторной компании Астана Моторс, президентом и основателем которой является Нурлан Смагулов. Ну а в целом я родом с Казахстана, родился здесь, живу и работаю. Ну и мой опыт в автомобильном бизнесе более 17 лет. Хотелось бы узнать контактные данные, куда можно обратиться для приобретения автомобиля, автосалоны, по каким адресам и куда позвонить. На сегодня можно обратиться в наш единый контакт-центр 7007. Это первый канал коммуникации. Ну и, безусловно, можно приехать и вживую ознакомиться с модельным рядом. Пока что в 2 локациях. Это дилерский центр BYD Аль-Фараби на пересечении улицы Аль-Фараби и Розыбакиева. И второй наш шоурум находится в Майкар Кульжинг. Пожалуйста, приезжайте. Теперь ждем, я так понимаю, официального открытия автосалонов. Это произойдет уже вот в ближайшее время, соответственно, поэтому следите за анонсами, мы точно об этом вас уведомим. Ну, можно уже сейчас приезжать, выбирать себе автомобиль, брать их, собственно, на тест-драйв и определяться с вашим железным конем, теперь уже, наверное, электрическим, почему нет, да? Тем более слоган, еще раз напомним, гласит «Build your dreams», то есть «Стройте ваши мечты». Да, позвольте, я дополню. Мистер Ван говорит, продай машину, приобрети друга. Это предполагает 3 важных вещи. Первое – это высокое качество сервисного обслуживания. Второе – это постоянные коммуникации с нашими клиентами. Мы в перспективе планируем проводить большое количество различных ивентов, приглашать наших клиентов на ознакомление с новыми моделями, да и в принципе проводить различные роды мероприятия с клиентами. Ну и третий фактор – это готовность всегда в любое время оказать техническую и сервисную поддержку нашим клиентам. Спасибо вам большое, что пришли к нам сегодня, рассказали много чего интересного о компании BYD. Дальнейшего вам развития, больших успехов, больших вам продаж. Тем более мы видим, что спрос у населения есть по BYD. Вопросов действительно очень много. Поэтому ждем вас еще в гости. Я думаю, что вопросов накопится достаточное количество, и чтобы вы у нас там в эфире появлялись почаще и отвечали на них. Спасибо большое вам, спасибо большое за уделенное время. Надеюсь, в скором времени буду здесь и отвечу еще на ряд интересующих и вас, и нашу аудиторию вопросов. Мы не о перспективах, а о результатах будем говорить. Давайте так, да. Действительно так. Ну а мы, собственно, наметили уже себе дату и время, чтобы сходить и посмотреть, как эти автосалоны выглядят изнутри. Ну, естественно, покататься на этих автомобилях замечательных. Поэтому приобретайте, приходите к официальным дилерам, задавайте интересующие вас вопросы. Ну а мы с вами прощаемся. Всем большое спасибо. До новых встреч в эфире. Всем пока. До свидания.